Антон. А я сам Антон, что ты повторяешься? Как зовут? Криворог. А, Криворог. Криворог Антон. Да, есть. Приготовились. Раз. Два. Три. Поехали. Медленно, уверенно, культурно выпускаем масло в трубу, не газуя, не убивая технику, умеючи... есть все-таки говорил. Антон! Антон доходит в полуфинал. Ух ты, Степан, иди сюда, иди сюда. А вы участвовали в предыдущих заездах? А у нас уже... Извините. Ого! Ты прикинь, как он танцует. Так, друзья мои, так, поехали. Вы у нас, какой город, как зовут? Сергей из Стальне, да, победитель у нас. И вы участвовали? Саша Екатеринополь, правильно? Да? Приготовились? Приготовились. Раз. О, заглох, я подожду, бывает. Классика Это работает Ява. по стандартам. Это точно. Главное, что есть и побеждает, что самое интересное. Раз, два, три. Так. Заглохла классика. Но мы старались, аплодисменты. Екатеринополь Саша одерживает победу. Так.